Всем добрый день, приветствую вас на канале Partbox. Тема сегодняшнего видео – стук в подвеске. Сейчас весна, сейчас вы все активно делаете подвеску, восстанавливаете машину после зимы, после вот этого всего, плюс готовите машину к дальним поездкам. А кто-то себе купил машину, и люди звонят, что вот купил себе машину недавно, и заказывают запчасти подвеску и сталкиваются с такой проблемой, как стук подвески. Причем не просто стук подвески, а стук подвески, который они не могут побороть. Вот об этом и будет сегодня разговор. Ребята, я не сервис, и не то, что через мои руки прошло много машин, несмотря на то, что я свою машину как бы стараюсь делать сам, вот сам только закончил переднюю подвеску перебирать, рычаги менял там. Кстати, о птичках. Рычаги SWAG прошли 4 года, это где-то порядка 100 тысяч они прошли, порвали задние сайлентблоки. Шаровая одна подзакисла, но ничего не болтается. Из-за порванных сайлентблоков, короче, решил поменять на рычаги CTR. Поставил. Нормальная цена, где-то 1200 гривен за один рычаг. Думаю, что я буду мучиться. А стойки стабилизаторов поставил Лимфердер. И я повторюсь, я не сервис, и я бы не стал снимать это видео, потому что там много стуков подвески я излечил. Но я слышу, как вот люди ко мне звонят и говорят: мне продали амортизатор, он плохой. Поменял амортизатор, он стучит. Поменял уже 3-й подряд амортизатор, и все равно он стучит. Помогите мне купить амортизатор, который не стучит. Я спрашиваю: а какие вы амортизаторы ставили? А человек уже ставил уже все. Каяба, Сакс, Бильштайн. Уже все перепробовал и все стучит. Но ведь вы же согласитесь, так не бывает, чтобы 3 разных фирмы амортизаторы и все одинаково стучали. Поэтому если обобщить вот то, с чем я сталкивался, весь стук в подвеске можно разделить на 2 категории. Первая категория – это стук, который вы уже не сможете исправить. И вторая категория – это стук, который вы не можете найти или ищете не там. Может быть, вы, конечно, скажете, что нету такого стука, который нельзя исправить, но я вам скажу, есть такой стук, который нельзя исправить. Первое – это рулевая рейка. Если вы купили машину старую, какого-нибудь там каких-то 90-х годов, маловероятно, что вы будете покупать себе новую рейку. Скорее всего, вы будете себе искать рейку на разборке, как я в свое время, у меня рейка стучала на Audi 80. Вот. Или реставрировать. Я прошел оба этапа. И реставрировал, и потом взял с разборки. Оба этапа продолжали стучать. После реставрации рейка ровно через неделю начала стучать опять. И мастер сказал: тут уже ничего не сделаешь. После того, как взял с меня бабло за реставрацию и сказал, что все будет хорошо, потом развел руками и сказал: тут уже ничего не сделаешь. И после разборки тоже, когда вся старая грязь засохшая по чуть-чуть откисла, рейка опять начала стучать. Вот, и я к такому стуку просто я со временем привык, я понял, где стучит рейка, на каких укабах, и перестал обращать внимание на этот стук. Хотя можно было, конечно, менять рейки дальше. И второй вариант противоположный, когда у вас машина новая и свежая, очень новых и свежих годов. Только здесь вы на разборках эту рейку уже не купите, потому что их еще нет на разборках. Новая рейка стоит вообще космос. Вот, а за реставрацию или не берутся, или результат тоже такой, никакой. А стучит она не сильно, но такой маленький неприятненький стучок, который вот к вам, как человеку, который перфекционисту, так вот он мешает жить. Навряд ли с этим что-то сделаешь. Задача – проверить рейку. Ребята рейку проверяют гидравлическую с заведенным двигателем, то есть когда рейка под давлением. Если у вас рейка издает какой-то небольшой стук, когда у вас двигатель выключен без давления, это нормально, гидравлическая рейка может немножечко стучать. Когда вы завели двигатель и у вас все под давлением, она стучать не должна. Следующий стук, который вы навряд ли сможете устранить, это кузов. Если вам так не свезло, что машина, например, уже где-то была в какой-то аварии, как-то там варилась, или просто очень сильно такая вся, когда силовые элементы у машины, кузов несущий, уже имеют какие-то там
сварку или еще что-то, машина может со временем терять жесткость своего кузова. Это, знаете, когда вы вывесили там 2 колеса или одно колесо, и дверки перестают закрываться. Это значит, что машина не имеет жесткости кузова. Когда машина не имеет жесткости кузова, колесо попадает, например, в какую-то яму, это движение должен отработать амортизатор. Амортизатор его отрабатывает, но весь кузов играет. И как бы оно там ни было, понимаете, стук все равно будет сохраняться. Потому что в идеале кузов должен быть жестким и должен работать, не должно быть никаких люфтов. Если же у вас вот эти 2 случая у вас миновали, кузов у вас крепкий и рейка у вас в порядке, значит дальше не все так печально. И если вы, допустим, решили заняться какой-то своей там передней подвеской, что-то там менять, устранять или задней, бороться с каким-то стуком. Первое, на что бы я советовал обратить внимание, с чего начинать? Начинать с суппортов. Тормоза, тормозные колодки, суппорта. Нет ли там люфтов? Потому что так бывает, что человек бросился, ему мастер сказал, это амортизатор. И человек, давай менять амортизаторы, рычаги, сайлентблоки, там все. А еще поставил какие-нибудь там полиуретан, стук усилился. А на самом деле у человека просто гремят суппорта. Поэтому с суппортов надо начинать в первую очередь. Убедились, что у вас суппорта в порядке. По задним амортизаторам. Поменяли задние амортизаторы. Снизу сайлентблок, сверху сайлентблок. Болты. Бывает, старые болты изнашиваются. И у амортизатора возникает вот этот вот зазор в болте. И амортизатор начинает долбить. Следующий вариант. Передние стойки. Стучат передние стойки. Стучат, потому что стойку затянули, когда машина снизу на 2 болта. Стойку затянули, когда машина висела на подъемнике. Стойку затянули, и она себе потом там цокает. Как я уже говорил в видео про амортизаторы Каяба, Каяба говорит, что к ним по гарантии присылают стойки, у которых яйцевидные отверстия от нижних болтов. Так ее там долбило. И это не единственная причина. У меня была история, менял заднюю подушку двигателя на официальном сервисе Mitsubishi в городе Луцк. И как-то вот через пару дней, как я выехал с сервиса, стал обращать внимание на стук такой непериодичный. Он то есть, то нет. Целую неделю он настолько меня достал, что вот... Вы знаете, что это такое? Вот это вот хитромудрая электроника, это радиомикрофон на магните. Вот у него антенна. Я его прилеплял под машину в те места, где я предполагал, что стучит. Ехал и в наушниках через там радиоприемник слушал, есть этот стук или нет. То есть, представляете, до какого я маразма меня уже довел этот стук, что я никак его не мог отловить. И один сервис, второй, никто не может найти причину. Пока, наконец, на 3-м сервисе нашелся нормальный человек, который обнаружил, что какой-то там болт подрамника или чего был не дотянут. Потому что ребята не знали, как снять подушку, начали там что-то откручивать и назад не закрутили или не докрутили. Поэтому то, что касается болтов, рекомендация. Если вот я, например, себе поменял рычаги, да, я болты закрутил, машину опустил под своим весом, болты затянул. После этого я 2 дня покатался, опять заехал на яму, болты открутил, отпустил и зажал назад. Как бы такую сделал протяжку. Еще раз отпустил и зажал назад. Если вы сами делаете машину, сами крутите, а может даже и после сервиса, поменяли вам там какие-нибудь там стойки, рычаги, а вы сами тоже умеете что-то крутить. Да не вопрос, заедьте на яму, отпустил, затянул. Все, пусть оно все станет на свои места. И напоследок я вас попрошу, поделитесь своим опытом в комментариях, как вы отловили какой-то такой необычный стук, который, допустим, долго вас мучил, и вы каким-нибудь интересным образом вот не ожидали, что вот это оно стучит, а стучало вот оно. Давайте сделаем из комментариев такую как
копилку таких вот опытов, случаев. И может это видео поможет кому-нибудь сэкономить нервы и время. На этом буду заканчивать. Всем, кто чинит машины в сервисе, желаю так, чтобы повторно в сервис не возвращаться, чтобы сделали вам с первого раза. Если вы делаете сами машины, значит, нигде не накосячить, ничего не забыть, все затянуть, чтобы оно служило. Ну и по запчастям. Еще хочу дать один совет по запчастям. Звонит человек, говорит, помогите подобрать стойку стабилизатора. Потому что уже у меня, говорит, они не ходят больше, чем там пару тысяч. Поставлю пару тысяч, все, вылетает. Я его спрашиваю, а какие вы уже ставили? Он говорит, а я не помню. Как вот можно человеку подсказать, что ему отправить, если он не помнит, что он ставил? Поэтому вы купили запчасть. Вот это вот стойки стабилизатора для моей машины. Limfjorder. Я себе вот такие купил. Купили запчасть. Принесли ее. Сравнили со старой. Ну, допустим, видите, что все вот точно оно. Ну, потому что мне, например, стойки. Я точно знаю, какие они. Точно знаю номер. Что мне там париться. Возвращать уже не буду. Дальше делаем вот так вот. Берем вот эту вот штуку. Вот видите? Вот этот вот ярлык. Вот так вот его отрываем. С обратной стороны, ну, конечно, можете не полениться и написать с обратной стороны, что это стойка стабилизатора. Можете дату написать и телефон продавца, где вы вот это чудо брали. И пробег можете тоже записать. А можете и не писать. И взяли какую-то, завели себе картонную коробочку. И в эту коробочку это дело бах! Завели себе специальную коробочку. Открыли. Этот ярлычок туда положили. Закрыли. И спите себе спокойно. Всегда под рукой у вас запчасти, которые вы покупали. Одно только но. Не рвите коробки до того, как уже точно знаете, что не будете эту запчасть возвращать. Вашим машинкам бегать не ломаться. Лично вам всего самого хорошего.